Это не бразильский сериал, а реальная история о том, как животное с удивительным сердцем и неутомимыми лапами меняет этот мир к лучшему. Одна из жительниц бразильских трущоб приютила у себя бездомного пса, назвала Лисией, делила с нею свои скромные будни. И все было спокойно и хорошо. Вот только одна загадка не давала женщине покоя. Дело в том, что ее собака каждый вечер куда-то пропадала, возвращалась глубокой ночью, уставшая, сразу ложилась спать. И вот однажды хозяйка Лисии решила проследить за питомцем и пошла следом за ней, захватив фотокамеру. Пробежав несколько миль по шоссе, собака остановилась у дороги. Навстречу ей вышла женщина с пакетом. Она обняла собаку, погладила ее, потом положила перед собакой свою ношу. Там была еда. Лисия поела немного и вопросительно подняла морду. Тогда ее ночная гостья взяла пакет с земли, свернула его, не завязывая, и отдала собаке в зубы. Вильнув хвостом, Лисия отправилась дальше по шоссе. И ее хозяйка, вновь обретя дар речи, подошла к незнакомке и попросила объяснить ситуацию. Женщина представилась как профессор Люсия Хелена де Саус и рассказала, что они встречаются с собакой на этом месте вот уже много лет. Каждый вечер в 9 часов она приносит Лисии еду, так как по личным причинам не может взять ее к себе домой. Но собачка съедает только небольшую часть лакомства, видимо, чтобы не обижать своего друга. Остальное она уносит с собой. Пройдя дальше по следам питомца, хозяйка Лисии поняла, для кого предназначался пакет в ее пасти. Среди трущоб жила колония бездомных животных, старая кошка, 2 мелкие собаки и куры с цыплятами. Они были голодны и грязны. Лиси клала свою ношу перед ними и ждала, пока все они наедятся. Уже после женщина хорошенько познакомилась с ними. Видимо, когда-то они были домашними и, возможно, даже принадлежали одному хозяину. Но потом он то ли выкинул их на улицу, то ли умер, неизвестно. Факт в том, что все они остались на попечении Лисии. По теплому приему, который животинки оказывали своей кормилице, хозяйка Лисии поняла, что их дружба очень крепкая и долгая. Стоит ли говорить, что после такого открытия женщина еще больше полюбила и зауважала своего умного и доброго питомца. Мало того, она считает, что Лисия не совсем собака. Наверняка эта душа человека, когда-то очень любившего животных, вселилась в нее и сподвигла на такое поистине человеческое дело. Как назвать этот случай, если не чудом? И правда, как могла собака определять время, когда ей приносили еду? Как она знала, что должна поступать именно так, заботиться о тех, кто меньше и слабее ее? Как она могла так долго и бессменно нести свою службу, как будто понимая значение слова «долг»? Эти вопросы имеют только один ответ. У этого животного было и есть огромное сердце, чудесный характер, блестящий ум и очень выносливые лапы. Оставайся такой всегда, милая Лисия. Пусть твой пример научит многих людей, как нужно уметь заботиться о тех, кто рядом.